Всем привет, ребята! И сегодня у меня будет обзор на кошелек с пайетками и покупной слайм. Также не забудьте подписаться на мой канал, поставить мне лайк и написать комментарий. Первое, что мы начнем, это кошелек с пайетками. Вот какой он. Смотрите. Он просто крутой. Сейчас я вам поближе его покажу. Как мне его вообще показать, я даже не знаю. Это не очень. Короче, вот какой кошелечек. Вот как он делается. Я думаю, некоторые такие кошельки видели. Это очень крутой кошелек. Бывают блокноты такие, бывают сумки, бывает еще что-то. Я сейчас залипла. Давайте посмотрим, что внутри. Здесь есть вот такой брелочек. Цена, сколько он стоит. Сюда можно что-нибудь повесить, например, какой-нибудь шармик. Открываем. Здесь есть кармашки. Всякие такие вот. Ну, вот что внутри, в принципе. И вот такой вот брелочек. Очень круто, я даже не знаю, как это передать словами. Он такой красный, с внешней стороны будто бы там что-то черное на ткани. А так он, если вот красное, и вот так вот провели, и он уже зеленый. Также он блестит. А, еще такие платья бывают, я забыла сказать. Вот, да, такие платья бывают. Очень круто. Очень круто. О, давайте я сейчас попробую буковку М сделать. Так. Ах, это тяжело и сложно. Честно. Ой, вот так. Ну вот что получилось. В принципе, я таким довольна. Естественно, мечтала блокнот, но у меня тут уже кошелек. Это антистресс-бол. Так что я советую, если увидите вот такую штучку, обязательно покупайте. Там могут быть блокноты, можно на сайте купить также. Ну, давайте теперь перейдем к лизну. Вот как он выглядит, вот как его выглядит упаковочка. Он стоит 30 рублей. Сейчас я беру этикетку, и мы проверим, как он тянется, какой он качественный или нет. В общем, лизуны начинаются. Здесь немножечко баночка потрескалась. Давайте я сейчас открою и покажу, какой слайм. Слышите этот звук? Послушайте. Он полупрозрачный, офигенно. Очень крутой слайм. Только он немного липнет, конечно. Да, он немного липнет. Но ничего страшного. Мы, если что, добавим туда что-нибудь, чтобы он не лип. Сейчас я досочку подвожу, а то он какой-то чуть-чуть липучий. В принципе, мне этот слайм нравится. Сейчас я досочку возьму. Давайте вот такую досочку, потому что другую я не могу найти. Сейчас мы проверим, как он тянется. И что он липнет чуть-чуть, но это не страшно. Вау, он такой крутой. Такой синенький. Вау. Вау, он хорошо тянется. Липнет к рукам. Это, конечно, минус. Хорошо цокает. Пахнет он мыльными пузырями. Ох, что же делать, чтобы он не лип, ребята? Это ужас. Он липнет. Он хорошо отлипает от поверхности, но не от рук. Ну, это с вами я не очень советую. Он липнет, он, хотя быстро расплывается. Я в него не добавляла ничего. Он ужасный, конечно. Но с ним можно чуть-чуть поиграться. Смотрите. Говорят, если его чуть-чуть помять, то это от транспортировки, но нет, это же покупной слайм. И вот какой он. В общем, вот такое вот видео получилось у меня с вот таким вот кошельком и вот с таким вот слаймом. Он, конечно, очень крутой, но нет. Кстати, я его положу обратно. Ох. Ну, он очень классный, супер прозрачный.
Сейчас придется мыть руки, либо сейчас я кое-что придумаю. Он, конечно, тут расплылся, он очень крутой. В принципе, смотрите, я тут отличила то, что слайм, когда ты его в контейнере вот так вот тут делаешь, типа, да, он не липнет, а когда достаешь его, он начинает ужасно липнуть к рукам. Ну, не ужасно, но липнет чуть-чуть совсем. Мне кажется, что это не до конца домешали, может быть, мало натрия или там еще что-то добавляют, всякие загустители. И он с блестками, ставьте. Кто заметил, пишите в комментах. Вот такой вот. А посмотрите на его крышку. Эта крышка вообще, я даже не знаю. Тут все влипло в крышку. Сейчас мы достанем то, что влипло. И баночка потрескалась. Ну, не баночка, а крышечка сама потрескалась. Сейчас мы уберем. Он очень хорошо цокает. И чуть-чуть хрустит. Давайте его закроем и положим в кошелечке. Да, у меня будет в кошелечке пока что там лежать. Если его оставить на какое-то время, я так думаю, что он уже подсохнет и будет более лучше. Но мне больше всего понравился кошелек, он такой стрессбольный, реально. Прям антистресс. Давайте его положим. Пусть он у меня живет в кошелечке. Пока что. Вау. Я всегда мечтала о таком кошельке. Кстати, у меня бабушка миллионерка, она мне это все и покупает. Вчера еще делала гадалку. Позавчера первое видео было. А с вами была я, Альбина Белочка. И всем пока-пока. До новых встреч.